Размеры обуви различных марок и стилей часто отличаются. Не выбирайте обувь только по размеру на ней указанному. Судите о паре по тому, как она сидит на вашей ноге. Лучше примеряйте обувь в конце дня, когда ваши ноги отекают и имеют максимальный размер. Не покупайте обувь, в которой стопа чувствует себя слишком скованной, но вы надеетесь, что они разносятся. Примеряя обувь, пройдитесь, чтобы удостовериться, что вы чувствуете себя в ней нормально. Если вы ставите на первое место здоровье, комфорт и престиж, то предпочтение, безусловно, следует отдать коже обуви, так как кожаная обувь обладает целым рядом неоспоримых преимуществ, которые не может предоставить ни один искусственный материал. Что касается подошвы кожаной обуви, то она должна соответствовать назначению обуви, сезону и условиям эксплуатации. Если большую часть рабочего дня вы проводите сидя за рабочим столом, то кожаные подошвы будут во всех случаях предпочтительнее всех остальных материалов. Толстые полиуретановые или из других синтетических материалов подошвы обладают лучшими ресорными свойствами. У зимней и дим сезонной обуви предпочтительно является подошва из пористого полиуретана, пластика и особенно из термоэлопласта, у которой каблук и остальная часть составляют единое целое. Так же, как и на подошву, обратите особое внимание на задники и каблуки обуви. Внутренние задники должны быть изготовлены из прочной и натуральной кожи. Наружный твердый внутренний задник должны представлять достаточно прочную и удобную для пяточной части стопы конструкции. Обувь обязательно должна иметь каблук. Обычно для повседневной обуви рекомендуется высота каблука как 1,14 длины стопы. Подкладка хорошей обуви и вкладные стельки делаются из натуральных материалов. Когда средства не позволяют купить обувь, шитую полностью из натуральной кожи, то лучше выбрать обувь с искусственным верхом. При выборе между подкладкой из искусственной кожи и синтетической ткани последние предпочтительные. Впрочем, смягчить недостатки искусственной подкладки может натуральная стелька. Если на работе вам приходится преодолевать пешком слишком большие расстояния, то лучше выбрать легкие полуботинки. Также большое внимание следует уделить выбору необходимого вам размера. В случае несоответствия размера обуви и размера вашей ноги может возникнуть ряд проблем. Меняется форма изделия, расходятся швы, лопается кожа. Ни в коем случае нельзя покупать обувь на вырост. Если вы заметите неровности структуры или незначительные различия оттенков кожи, помните, что это является следствием использования натурального высококачественного сырья и не может быть признана дефектом. Замятости, заломы кожи в местах наибольшего давления, образовавшиеся в процессе приформовывания обуви по стопе, являются естественным следствием эксплуатации обуви и не являются дефектами. Ваша обувь подвергается частому воздействию дождя, снега и соли, поэтому необходимо надлежащим образом ухаживать за ней, регулярно чистить, используя при этом специальные средства по уходу за обувью, не сушить в непосредственной близости от источников тепла. Стирка любого вида исключается, эксплуатировать обувь по сезону. Старайтесь не носить носить одну и ту же пару обуви более двух дней подряд. Никогда не втискивайте стопу в обувь, используйте ложечку. Обязательно развязывайте шнурки и расстегивайте пряжки. Покупатель имеет право обменять обувь, которая не подошла по форме, фасону, цвету, размеру на протяжении 14 дней, не считая дня покупки. Если обувь не была в использовании, если сохранен товарный вид, фабричная упаковка, товарный или кассовый чек, выданные покупателю вместе с проданным товаром. Претензии к качеству обуви принимаются на протяжении гарантийного срока с момента покупки, не считая этот день, или начала сезона при наличии фабричной упаковки и чека в соответствии со статьей 8 закона Украины о защите прав потребителей. В случае выявления на протяжении установленного гарантийного срока недостатков, потребитель имеет право требовать от продавца возврата оплаченной за товар денежной суммы, либо обмен на новый товар в случае выявления на протяжении установленного гарантийного срока существенных недостатков, которые возникли по вине производителя производителя товара, подтвержденных при необходимости выводом экспертизы. Гарантия на обувь не предоставляется в следующих случаях при несоблюдении условий эксплуатации и хранения, при неправильном подборе размера обуви по полноте с нестандартной формой стопы или размером ноги при приобретении уцененной обуви в связи с частичной потерей качества или очевидными дефектами. На мелкие дефекты, которые возникли в процессе эксплуатации, но не изменили функционального назначения обуви, на протяжении гарантийного срока устраняются покупателям путем ремонта. Информация, которую получает Министерство управления захисту прав споживачів, свидетельствует про те. Що деякі продавці взуття неправдиво інформують споживача про те, з чого виготовлена верхня частина взуття з натуральної шкіри та текстилю або з синтетичних матеріалів від складу матеріалів взуття залежить гарантійний термін. Якщо взуття виготовлене з натуральної шкіри або текстилю, гарантійний термін становить 30 днів. Якщо взуття виготовлене з синтетичних або штучних матеріалів. Гарантія встановлюється від типу подошви і може бути від 40 до днів. Будьте уважні при покупці. А якщо є сумніви, звертайтесь до міського управління захисту прав споживачів. Адреса вулиця Високовольтна, 14, телефон 379 0879.